Как же Конта написано, как было тяжело герою в его произведении. Вот видите, как действует таежная печка. Вот так даже на дубках можно, короче, угли нагорели и его дотопить. Угли жар дают, наш чайник закипел. Да, кабан. Вообще! Что ела? О, уха у нас. Суп. Не суп, а Суп. этот ела. Мышь. Ловится на мышь тоже видите. Я думаю, пить надо, его надо Вот такой чай лизать, делаешь. да, коктейль как мороженое. Сейчас мы его Как леденец. отморозим. Как леденец. Ну, оп. О, вот и чай у нас, леденцовый.